Это 6-метровый балкон с кирпичными стенами и панорамными окнами. Совсем скоро превратится в уютное пространство. Будет настоящая жилая зона, дополнительные жилые квадраты. Следите за трансформацией. Балкон в исходном состоянии холодный, пустой и защитным ограждением. Мы убираем старую конструкцию и прощаемся со всем ненужным и оставляем это все в прошлом. Скоро покажем вам все процессы работы этого балкона. Следите, это будет шикарнейший проект.